Гадалка у колыбели. Агу, младенец, протяни ко мне ладошку, а я судьбу тебе как сказку прочитаю. А восемь вижу, что за тайную дорожку на детской кожице святые начертали. Как тонкие пальчики, а это значит бедность. Откуда ж деньги, раз пеленки не шелка? Не так щедры твои святые, как хотелось. А что бы стоило побаловать ребенка? Ну ладно, это именно совесть скупердяям, как говорил мне кто-то, бедность не порок. Еще посмотрим, что я дальше нагадаю, и что укажет нам венерин бугорок. Ты будешь молод, не по-здешнему задумчив, ты будешь влюбчив, но любить тебя не будут. Скажу, как баба, мой алмазный, это лучше, чем в каждой женщине угадывать Иуду. Ты перебесишься, семьей обзаведешься, троих детишек настрогаешь за 3 года. И в строй всеобщий органически вольешься достойным пасынком достойного народа. Ну что за дьявол, вот не к месту будь помянут. Да я рассмотрю вот эту линию поближе. Не как святые издеваться не устанут. Я вижу молодость, но старости не вижу. Но вот же зрелость 35, а может больше, супруга стерва, не свести концы с концами. А ты не то официант, не то уборщик, уже спина не гнется перед подлецами. И ты поверишь загулявшему вояке, мол, кто сильнее, тот и прав, кто прав и не беден. Отмоем счастье во крови и доводим в драке, лачуги бросим, в небоскребы переедем. Что вояка протрезвеет и заткнется, а для тебя весь мир вверх дном перевернется и станет цельным, что расколото на части. Ты пожелаешь справедливости и счастья, и ты ударишь и в брови опромеж, и ты подымешь этот город на мятеж. Что народ ему мятеж, милей зарплаты, ему что резать, что под горочку катиться. И вот в провинции кровавые закаты, и вот восстанием охвачена столица. О, сколько крови ты прольешь, о, столько крови, что станешь сам в своих идеях сомневаться. Но в эту кровь уже поверят миллионы, и эта вера возведет тебя на царство. Ты будешь править справедливо, но недолго. Смотри, вот линия свернула вниз к запястью. И чувство зависти, а также чувство долга твои собратья отстранят тебя от власти. Тебя объявят под лицом и святотатцем, всю кровь восстания взвалив тебе на плечи. Когда же помнишься, захочешь оправдаться, то будет поздно, будет незачем и нечем. Народ поверит разглагольствующей прессе, мол, ты украл, что завоевано восстанием. Не тех зарезал, расстрелял или повесил. Эта вера приведет тебя в изгнание. А вот в изгнании ты уверуешь всецело в идею правды, но без крови или страха, в идею нового восстания без расстрелов. Эта вера возведет тебя на плаху. Что будет дальше, я, увы, не различаю. С тобой это ясно, а со мною и со всеми. Ну вот, казнят тебя, другому погадаю. Еще не время, подождем. Еще не время.